Постоянные зрители телекомпании «Коми Гор», наверное, не раз видели этот видеоролик, посвященный памяти воинов, не вернувшихся из Афганистана и Чечни. Здесь в главной роли не актер, а непосредственный участник боевых действий в Афганистане Станислав Хахалкин вместе со своим сыном Александром. С 2000 года Станислав Юрьевич возглавляет Коми-республиканскую организацию Общероссийской общественной организации «Российский союз ветеранов Афганистана». 15 февраля 1989 года советские войска покинули Афганистан. Необъявленная война, длившаяся более 9 лет, закончилась. Но эхо Афгана звучит до сих пор, отзываясь болью в сердцах многих наших соотечественников. Взять моего сына, вот ему 4 года, и я пока просто с ним стараюсь не говорить об этом. Не знаю, просто, может, пока еще не пришло время. Конечно, подрастет, я думаю, что все он узнает про своему папку. Вот. А для людей, об этом надо говорить, и тот героизм, те примеры мужества, которые были на той войне, они должны служить примером для всех нас. Если вернуться к названию вашей передачи «Вопреки всему», собственно говоря, наша организация, это, в общем-то, наше объединение, оно живет вопреки всему. Вопреки всему, когда-то в 1985 году впервые в Ухте была создана такая организация ветеранская. В 1986 году была создана в Усинске, и пошла вот эта вот такая, как говорится, волна. Просто, наверное, те безусые пацаны, которые вернулись оттуда с той войны, им нужно было с кем-то поговорить. Я сам помню себя, когда был молодым. Действительно, даже придя домой, как можно рассказать матери или отцу, что там было? Да невозможно. Поэтому, наверное, многие из нас прошли какой-то такой этап, когда кто-то, в общем-то, отходил водкой, вот, кто-то там еще чем-то. Ну, это было это у меня. Я прошел через это. Может быть, быстрее, чем кто-либо другой, и, может быть, хорошо, что он у меня закончился. Кто-то до сих пор не может остановиться. Кто не видит статистику, сколько умерло за эти годы после афганской войны. Мы как-то попытались посчитать. Вот. У нас такая информация, значит, в 2002 году у нас получилось 154 человека. В Республике Коми? Да, это то, что мы посчитали, то, что, о чем мы знаем. Вот. А от чего они умерли? От ран или от... Вы знаете, она абсолютно смерть, как говорится, разная. И там и суицид, и, значит, и от ран, и по каким-то другим причинам. Поэтому, ну, смысл вот какой, что сегодня, получается, за 9 лет войны, ну, за 10, если так говорить, потеряли 82 человека в республике во время боевых действий. После войны за 10 лет, ну, там с небольшим, получилось почти в 2 раза больше. Сегодня мы все говорим о реабилитации. Но, да, это все хорошее слово, реабилитация, да, она должна быть, но сегодня как таковой-то и нет. Реабилитация должна быть в комплексе, мы об этом постоянно говорим. С чего надо начинать? Это медицинское обследование. Это, значит, естественно, должна быть работа с психологом. Психолог проводит человеком. Потому что действительно, может быть, этого парня-то не стоит. Его просто может сразу лечить, как говорится, снимать тот нервный стресс, там, который он получил. Существует такая очень острая проблема, и, наверное, как раз то самое, чем нас очень часто упрекают, это то, что сегодня, в общем-то, многие наши ребята сегодня, в общем-то, находятся в местах не столь отдаленных. И афганцы, и те же ребята, прошедшие чеченскую войну. Солдат, привыкший выполнять приказы, выживать на войне, не всегда и не сразу может приспособиться к жизни в мирных условиях. Калечится психика, ломается судьба. Союз ветеранов Афганистана пытается помочь таким людям. Члены Союза навещают их в местах заключения, приносят передачи, просто разговаривают по-мужски,
постарается поддержать морально. После ранения нас, как вот так называется, эвакуировали во Владикавказ. То есть так получилось, что в один день, то есть с северного нас сгруппировали в Моздоке, с Моздока сразу во Владикавказ. То есть вот в этот день, то есть получилось так, что с Грозным идет полным ходом война, с горем пополам добрались до Северного. И в этот же день я попадаю, получается так, что в мирную жизнь. Нас везут, и я вижу, что народ живет мирной жизнью, да, идет молодежь с баночкой пива, да, обычные прогулки, да. И вот для меня вот это было что-то неестественное. То есть вот эта перестановка резкая, то есть с этих ощущений вот, мирную жизнь было для меня, если честно, шоком. Слава Богу, у Сергея Хабарова хватило сил вернуться к нормальной жизни. Он окончил Коми государственный педагогический институт и сейчас преподает в профессиональном училище номер 20 города Сыктывкара. По своей природной скромности Сергей редко надевает свой орден, и даже не все его коллеги знают, что он награжден орденом мужества. Несмотря на свои страшные ранения, Сергей не был обделен вниманием девушек. И сейчас он женат, детей пока нет, но, по его словам, все впереди. В нашу передачу мы решили включить фрагменты первого благотворительного марафона «Эхо Афгана», организованного в 2002 году Республиканским союзом ветеранов Афганистана при участии ГТРК «Коми Гор». И хочу сегодня здесь попросить у вас у всех прощения. Простите за то, что мы не смогли сделать, может быть, того, что хотели сделать. Простите за то, что мы сделали не так много. Мы вспомним матерей, будем вспоминать их чаще, мы вспомним инвалидов. И мы постараемся, я от лица всех руководителей организаций говорю, городских и районных, чтобы они чувствовали себя достойно. Наши ребята умирают и сегодня, умирали и тогда. И когда вот умер у нас парень, вернувшись с Афганистана, прошло уже 7 лет, но болезни догоняют нас. И не было денег ни в администрации, ни в военкомате, даже похоронить его по-достойному, по-нормальному. И мы собрались в собрание и сказали, что нельзя надеяться только на власть на кого-то. Есть мы, которые воевали, которые отстояли честь нашей страны. По тропинке, идущей вдоль с детства знакомого сада, провожала мать сына, скрывая в глазах свою грусть. Ты ж один у меня, говорил, а он как надо. Вот свое отслужу и к тебе непременно вернусь. Ты ж один у меня, говорил, а он как надо. Вот свое отслужу и к тебе непременно вернусь. Не случайно, что есть много песен про Афган. Человек, побывав в экстремальных ситуациях, открывает сокровенные струны своей души. Не успев еще жизни узнать, и упрямо тверди, повторяя 2 слова, так надо, оставляя для матери долю печальную ждать. Сейчас Союз ветеранов Афганистана готовит очередной благотворительный марафон «Эхо Афгана». В рамках этого марафона пройдет и фотовыставка под названием «Вооруженный конфликт глазами очевидцев». Просто документальные кадры, которые там они были, то есть они приносят сюда фотографии, мы их делаем под новыми счетами, просто увековечиваем все это самое,
это было наглядно видно, что, как вот простому мирному обывателю, вот уже, так сказать, уже после боя человек расслабился, маленько в тапочках сидит, просто, ну, все равно, хоть и расслабился, а бронежилет не снимает, в каске отдыхает, с оружием отдыхает ребята. Так что там даже после боя уже не посидишь, просто так чайку не попьешь, не разденешься, потому что чувствуешь постоянно то, что в напряжении себя чувствуешь. Ребенок афганский, босой, полуголодный, стоит около нашего БТР. Тоже это самое. Ну как, приходит, хоть ребятам там и нечего было есть, не знаю, то, что детям больше надо дать. И знаю то, что их давали детям, и свои сухпайки отдавали. Только это самое, только лишь бы жил, лишь бы нормально воспитывался. Ну, пожалуйста, сочетание, просто это, ну, парадоксальное сочетание, можно сказать. Идет война, и в то же время жизнь, она кипит, она не останавливается. А сейчас вы работаете? Сейчас я работаю, простым водителем работаю, в пассажирском АТП. Вожу наших простых же граждан вожу. И те же самые категории лиц, которым нужно ездить на общественном транспорте. Тех же самых вояк и бабушек, пенсионеров, и дедушек, и наших ветеранов старых войны. При Союзе ветеранов Афганистана создан Союз матерей, где под свое крыло взяли родителей погибших в Афганистане и Чечне, и их вдов. Не для того, чтобы покрасоваться на телевидении, эти люди пришли навстречу. Вспоминая и рассказывая, они умирают в очередной раз, укорачивая себе жизни. Но они сознательно идут на это для того, чтобы быть услышанными и понятыми в большей степени уже из альтруистских соображений. Я отец погибшего сына Мульна Григория Викторовича, который погиб у меня 9 января под Аргуном 2000 года в Чечне. Мы объединились вот в организацию, в Союз ветеранов Афганистана и Чечни только лишь для того, чтобы мы могли решить все вопросы социальные, которые возникают перед нами. Боль, которую потеряли мы, родители, она несравнима ни с чем. Пускай потерялся сын, погибший на войне, 10 лет, 15 лет, 20 лет, там, ну, 30 лет, это тяжелая утрата. Так вот, хотелось бы, чтобы государство, ну, больше бы относилось к тому, чтобы не развязывать этих войн, чтобы наши дети не гибли, чтобы мы, родители, не оставались без детей, чтобы жены не оставались без своих мужей, чтобы дети имели своих отцов. Надо понять о том все-таки, чтобы не родители хоронили своих детей, а все-таки было наоборот, по закону природы. И вот этот союз нам просто-напросто помогает выживать в сегодняшних сложивших таких условиях. А сегодня условия диктуют: без объединения мы никто, и мы ничего не сможем сделать, если мы не объединимся. А вот наш союз, он помогает во многом. Я Малетина Светлана Юрьевна, вдова с 2001 года. Мой муж погиб 17 апреля 2001 года в Чеченской Республике в Толстом Юрте. Но вот когда это все произошло, и когда уже прошло какое-то время, я сидела однажды и думала, ну, неужели я такая одна, да, и что мне дальше делать, и вообще как мне дальше жить, потому что, ну, это событие всегда внезапным. И однажды мне раздается звонок, и женщина таким приятным голосом говорит: вот, Светлана Юрьевна, я знаю, что вы вдова, мы хотели бы вас пригласить к себе. И это оказалась Валентина Ивановна Воронова, которая сейчас у нас возглавляет Союз матерей. И вот когда я сюда пришла в первый раз и увидела, что я, оказывается, не одна такая молодая женщина, что есть такие же, да, женщины, которые стали теперь моими подругами, у которых есть тоже дети такого же возраста, как моя дочка, которая сейчас 10 лет, и которые тоже остались без отцов, что есть матери, да, которые теперь тоже являются моими подругами, потому что у кого мы можем попросить совет прежде всего, это у своей мамы, да. И вот сейчас, когда у нас возникают проблемы, можно в любой момент прийти в этот союз, собраться и
обсудить все, что нас касается наших детей, да, это сегодня их жизни, которые нужно обеспечивать, которых нужно содержать, которых нужно учить. То есть проблема льгот прежде всего, да, пользуются ли они сейчас, а пользуются то какими. Кроме того, сами мы пользуемся, и как эти льготы, и как они нам даются. То есть всегда приходится проходить вот этот чиновничий барьер, да, когда нужны и душевные силы, и физические, потому что каждый раз нужно объяснять, зачем, почему, как и что. А это отнимает, конечно, очень много душевного здоровья. Но вот когда ты понимаешь, что ты не один такой, а одному человеку, конечно, быть нельзя ни в коем случае, то вот это вот, да, определенная поддержка, то есть определенное плечо, что если мне очень плохо или очень трудно, то я знаю, куда мне пойти, что есть выход из ситуации. Я Мищенко Светлана Леонидовна, вдова Мищенко Олега Григорьевича, погибшего в городе Грозном в 95 году в Кутузовском районе. Погиб он при зачистке. Это были первые ребята города Сыктывкара, которых отправили в Грозный, и как раз вот первый же, по моим сведениям, первый цинковый гроб привезен сюда. Вот. Говорят, война следующая начинается тогда, когда забывается предыдущая. Но у нас какое-то странное государство, и поэтому происходят совершенно невероятные вещи. В 87 году я вышла замуж, в 86-м пришел мой муж Олег из армии, пришел из Афганистана. То есть забыть предыдущую войну, просто еще времени-то и не настало. Война еще была в памяти. Вдруг уже в 95-м началась новая война. Хорошо, что есть наше общество, да, потому что я очень хорошо помню то время, когда я была одна, когда в автобусе я показывала эту курочку, ну, сейчас она у меня в сумке лежит, о праве на льготы, и мне говорили: а какие у вас могут быть льготы, вы такая молодая, можете себе представить, мне было 25 лет, то есть вроде как бы я и сейчас еще молодая женщина, а тогда я девочка была совсем. Какие у вас могут быть льготы? Такого не бывает. Мы такого еще не видели. И я всегда на это отвечала: слава Богу, что вы не видели. Слава Богу, что я одна. Я Лушкина Елена Николаевна. Мой Андрейка погиб в 2000 году, 16 марта. 5-й раз он поехал в командировку и не вернулся. Я была на работе, когда мне сообщили о гибели моего мужа. А сын мой пришел уже со школы, и ему было всего 10 лет. И он по моему виду понял, что нету папы. Вот. Я просто, почему у меня 2 сыновей, почему я это вот затронула, я вот посчитала, афганская война, ведь сейчас у многих афганцев дети в Чечне тоже сыновья, по-моему, служат и попали. Вот что я боюсь, чтобы вот эта война не кончается. Мой сын через 4 года тоже пойдет в армию. Я боюсь, он эту чеченскую войну ведь застанет. То есть если с такими... Вот этого я очень боюсь. А мне тяжело, когда просыпается ребенок, говорит: мама, папа сегодня приснился. Это очень тяжело. Или вот говорит, ну то есть это, я понимаю, что дети помнят, хотя младшенький был еще маленький, старший все мне говорит: а папа так-то сделал, папа так-то прошел, а помнишь, как мы ездили туда-то? То есть проблема у меня, вот, допустим, как я одна, я сейчас и за мать, и за отца. Я и кормилица, и добытчица. То есть для меня проблема сейчас это работа, и чтобы я зарабатывала. Даст Бог силы мне и здоровья, я сама вот работаю. То есть на государство надежды нету. На государство нет, только на себя. Если сказать, сколько пенсии платит государство, по потере кормильца, то есть МВД, это получается 1800 рублей. 1800 рублей на одного ребенка, где у нас даже не выходит прожиточного минимума с ним. Я Кравченко Галина Николаевна. Значит, я потеряла сына, когда мне было 38. И вот наша, наверное, беда
всех, кого коснулась война, в том, что настолько вот эта тяжесть большая, что мы не можем об этом сказать доходчиво, чтобы люди восприняли и поняли, что да, у нас эта трагедия, она живет уже с нами, но, к сожалению, война продолжается. И вот все, которые молодые женщины сегодня говорили, значит, вот моего сына нет с 88-го года. Казалось бы, он был единственный в городе, в Уктыле, вот 8 августа он погиб. И мне казалось, что ну неужели людям непонятно, что мы живем в цивилизованном мире, что все вопросы можно решать мирно, что так тяжело, когда теряешь близких, особенно детей. Неужели это непонятно? И я вот убеждена в том, и вот на протяжении всего этого времени я все время повторяю мудрые слова Маргарет Митчелл, которая сказала в своих произведениях, что если идет война, значит война кому-то выгодна. Я в этом убеждена. Значит, начинают войну государственные политики, армия государственная, призывают молодежь в армию, государство как бы способствовало тому, что человек погиб. Поэтому задача государства, первейшая задача побеспокоиться на государственном уровне о семье, о близких погибшего человека. Но у нас получается, что вот эти все проблемы ветеранов Афганистана, ветеранов чеченских событий, родителей, которые потеряли своих сыновей, сегодня перекладываются на плечи общественности. Сегодня общественность, вот союз ветеранов Афганистана и ветеранов чеченских событий объединяют горе. Но государство, те чиновники, которые сидят за столами, к сожалению, это не понимают. Мы хотим все сказать, что люди, будьте бдительны. Нас это уже коснулось. Но пройдет несколько лет, и вы не застрахованы от того, что с вами это же произойдет. Зовут меня Заплаткина Александра Александровна. Мой сын погиб в Чечне в 2000 году, 25 января. В Грозном. Я просто возлагаю на наш союз очень большие надежды. Что я здесь не одна, и мне помогут пережить мою горе. Кому нужна была эта война? Кому нужны были эти страдания? И кто мог видеть эти глаза? Глаза ребят, полных непонимания. Но кто из тех страдал от ран, от боли сердца неземной, когда ребят гасил Афган своей безжалостной рукой? Кто видел матерей глаза, забывшие про сон, глаза распухшие от слез, души и сердца стон? Из открытого письма академика Андрея Дмитриевича Сахарова председателю Президиума Верховного Совета СССР Леониду Ильичу Брежневу. Я обращаюсь к вам по вопросу чрезвычайной важности об Афганистане. Как гражданин СССР и в силу своего положения в мире, я чувствую ответственность за происходящие трагические события. По моему убеждению, необходимо политическое урегулирование, включающее следующие действия. СССР и партизаны прекращают военные действия. Заключается перемирие. СССР заявляет, что готов полностью вывести свои войска по мере замены их войсками Организации Объединенных Наций. Нейтралитет, мир и независимость Афганистана гарантируется Советом Безопасности Организации Объединенных Наций в лице его постоянных членов, а также, возможно, соседних с Афганистаном стран. Вы знали о протесте академика Андрея Дмитриевича Сахарова? Да. Как по протесте? Это было уже, я когда уже пришел с армии. То есть после, да? Ну и как вы к этому отнеслись? Как я к этому отнесся? То, о чем он говорил, что вертолеты расстреливали наших, солдат, конечно,
При мне такого не было. Хотя довелось нашей роте, в частности, попасть под обстрел наших советских лиц градов. Вот. Это была совершенно ошибка. Слава Богу, у нас все это прошло без потерь. Поэтому, ну, это война. Это война. Ну, вот это в частности. Но ведь Андрей Дмитриевич Сахаров выступал в принципе против этой войны. Он был прав, но сегодня, понимаете, сегодня вот как вот говорить об этом? Прошло столько времени. Как сегодня, как вы мне объясните, что это была война зря? Вы согласуете, пойдете. Вы согласуете. Короче, все, Оля, давай так. Оля, мы делаем сопроводиловку, просим, значит, Катунина оплатить, значит, ремонт, значит, могил на гробе. Да. Согласно сметы, предоставленные в ВМК. Место хоронили. Нет, потому что если плитку то мы, значит, мы все это делаем. Давай, набери, и все. И тогда ты Если не пройдет, все. Ты бумагу забираешь, делаешь переписку. Платить. И прямо сейчас Да, администрация занесение Катунину, они спецэколог. Завтра суббота. все, понятно. Можно, конечно, написать, что вы там сюда варварски разрушены. Союз ветеранов афганской войны делает все возможное и, кажется, невозможное, чтобы помочь родителям погибших, вдовам, а также вернувшимся из Афганистана и Чечни. И пусть не думают они, что позабыть все можно в раз. Ни день, ни час, ни даже миг не вырвать никак